рекламный ролик лекарств под названием муфлоцевал. Нет, инфлюфуфол, фуфлоимбицил. Блин, лекарство все время так называют. Флуимуцил. О, флуимуцил, надо запомнить. Короче, все началось в кино. Сидим это мы с Хренделем. Ой, Подождите. Во всех инерциальных системах отчета скорость света в вакууме скорость света в вакууме является... Скорость света в вакууме... Я бы порекомендовал кому-то проваливать из аудитории со скоростью света. А сейчас мы сыграем самую лучшую нашу песню. Ой, пардон, еще раз, пожалуйста. Ой, ну нафиг. Пожалуйста, что вам? Чего? Апельсины! Лимоны! Говорю я вам. Ой, люди, иди сюда сексом заниматься. Ну чё, Масянь, ну давай. Давай, чё? Ой, Масянь, ну блин, чё за облом-то? Какой там секс, нафиг? Так, всё, надоело, я пошел в аптеку. Короче, надоело мне смотреть, как ты мучаешься. На вот тебе. Флуимуцил. От кашля. Принимай. По одной таблетке в день. Понятно? Понятно, говорю? Ну чё, Масянь, прошло все? Точно прошло? Ну-ка спой что-нибудь. Хватит. Верю, флуимуцил все-таки штука надежная. Представляю вам нового начальника вашего отдела. Это Аллочка, девушка с большими способностями. А чё все раскашлялись? А ну-ка все быстро скинулись на ящик флуимуцила. Флуимуцил! Во! Флуимуцил! Надо запомнить. Бабушка. Да твоя бабушка всю жизнь только и делала.